Доброго хорошего дня всем зрителям моего канала, моим подписчикам и просто гостям. Сейчас мы с вами на канале «Вязание крючком» с Ольгой Головатой. Также хочу вам напомнить, что у меня есть еще один канал, который я посвятила вязанию спицами. Приглашаю вас заглянуть. Ссылочку на этот канал вы найдете в описании под этим же видео. Ну а я сегодня на этом канале подготовила для вас опять необычный, симпатичный узор, который вяжется очень просто. С таким узором справятся даже новички. Этот узор вяжется всего лишь в 2 ряда. Очень интересный дизайн получается, и я думаю, что такой узор вам понадобится во многих ваших вещах. Таким узором я бы связала, к примеру, кардиган, или какой-то летний жакет, или же какую-то накидку. Не знаю, об этом нужно еще подумать. Думаю, что и вы в своих комментариях мне подскажете, что можно было бы еще связать таким узором. А мы сегодня попетелечно разберемся, как он вяжется. Для примера, для образца, который вы видите на этом экране, я использовала пряжу Diva Silk Effect турецкого производства и крючок фирмы Tulip номером 1,5. 1,5 это размер головки крючка в миллиметрах японского производства. Ну что ж, кого заинтересовал дизайн этого узора, садимся поудобнее, берем в руки крючки, набираемся терпения недолго, чуть-чуть, и принимаемся за работу. Для мини-образца, который мы сейчас будем вязать, я взяла ту же пряжу Diva Silk Effect, вот такого красивого зеленого цвета, и тот же крючок номером 1,5 фирмы Tulip, или номер 5 еще обозначают на крючке. 1,5 это размер в миллиметрах головки. Вяжем набор первого раппорта нашего узора. Провязываем воздушную петельку. Теперь вяжем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4 и 5. Делаем 3 накида на крючок. Возвращаемся в первую петельку и провязываем столбик с 3 накидами. Закрепили эти 2 петельки вместе. Отсюда вяжем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Делаем 6 накидов на крючок. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Возвращаемся в петельку соединения между арочками и провязываем столбик с 6 накидами. Провязали, закрепили эти 2 петельки вместе. И теперь вяжем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. И мы закончили набор одного раппорта. Вот так вот выглядит раппорт, его наборочный ряд. Далее мы повторяем раппорт. Снова отсюда отмечаем вот эту вот петельку. Вяжем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4 и 5. 3 накида на крючок. Возвращаемся в петельку после отмеченной и провязываем столбик с 3 накидами. Провязали, вяжем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9.
Делаем 6 накидов на крючок. Возвращаемся в петельку соединения между арочками. Провязываем столбик с 6 накидами. Провязали и закрепили вместе. И снова 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. И мы с вами набрали второй раппорт. Ну и 2 раппорта нам будет достаточно, чтобы разобраться с этим узором. И при поворотных рядах мы вяжем еще одну маленькую арочку для симметрии. Отметили петельку, вяжем 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петель, 3 накида на крючок, вернулись в петельку после отмеченной следующая и провязываем столбик с 3 накидами. И вот у нас сделан набор на 2 раппорта, и последняя арочка — это арочка симметрии для этого узора. Вяжем первый раппорт. Заходим крючком в первую арочку маленькую, провязываем столбик без накида и вяжем 3 воздушные петли. 1, 2 и 3. Теперь накид на крючок, и из этой же арочки мы провязываем столбик с накидом. 1, 2 столбик с накидом, 3 столбик с накидом, 4 столбик с накидом и 5 столбик с накидом. В одну и ту же арочку мы провязали 5 столбиков с накидом. 6 у нас получается подъемный, который не входит в счет раппорта. Отсюда вяжем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Цепочку вот эту мы пропускаем, заходим крючком в большую арочку поближе к ее началу и провязываем столбик без накида. Отсюда вяжем 4 воздушные петли. 1, 2, 3 и 4. 2 накида на крючок. Возвращаемся в петельки вот эти вот под 2 дужки, откуда мы начинали вязать цепочку. Это столбик без накида на арочки и провязываем столбик с 2 накидами. Воздушная петля. Вот у нас верхняя дужка и нижняя дужка. Под верхнюю дужку мы должны уместить 8 столбиков без накида. Связали. Теперь 2 воздушные петли и перемещаемся под нижнюю дужку этого колечка и тоже провязываем 8 столбиков без накида. Теперь 1 воздушная петля и заходим в первую петельку нашу угловую, соединяем наше колечко столбиком без накида и вяжем 2
воздушные петли. И мы с вами связали первый раппорт. Далее начинаем вязание второго раппорта. Мы всю эту большую арочку пропускаем. У нас второй раппорт начинается у маленькой арочки. Делаем накид на крючок. И из этой маленькой арочки мы провязываем 5 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4 и 5. Снова вяжем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Опять цепочку мы пропускаем. Заходим крючком в большую арочку поближе к началу. Провязываем столбик без накида. Вяжем 4 воздушные петли. 1, 2, 3 и 4. 2 накида на крючок. Подхватывая 2 дужки столбика без накида, мы провязываем столбик с 2 накидами. Закрепили. Воздушная петля под верхнюю дужку. Вяжем 8 столбиков без накида. Теперь 2 воздушные петли. Переходим крючком под нижнюю дужку и вяжем снова 8 столбиков без накида. Связали, воздушная петля и соединяем колечко столбиком без накида и вяжем 2 воздушные петли. Пропускаем большую арочку. У нас осталась одна маленькая арочка для симметрии. Накид на крючок, и мы в нее провязываем 5 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4 и 5. И 6-й столбик с накидом, это будет подъемный, мы провязываем в угловую петельку. И вот мы с вами связали первый ряд нашего узора на 2 повторения и с последней арочкой симметрии. Вот это вот у нас арочка симметрии. Ну а теперь переходим на второй ряд. Вяжем 3 воздушные петли. 1, 2 и 3. Это подъемные. Разворачиваем вязание. И над каждым столбиком мы провязываем столбик с накидом. У нас их будет 5. Связали. Теперь вяжем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Огибаем это колечко. И вот у нас получилась большая арочка. Мы заходим крючком поближе к началу этой арочки, провязываем столбик без накида. Вяжем 4 воздушные петли. 1, 2, 3 и 4. 2
накида на крючок. Возвращаемся к началу цепочки. Под 2 дужки провязываем столбик с 2 накидами. И воздушная петля. В этом месте я остановлюсь и сакцентирую немножко ваше внимание. Если мы вяжем поворотными рядами, то у нас вязание идет вправо-влево по направлению. И если я сейчас обвяжу точно так же колечко, как и в предыдущем ряду, то потом на лицевой стороне у нас будут 2 разных колечка. Одно будет у нас смотреть лицом к нам, а вот это следующее у нас будет смотреть уже изнанкой к нам. Для этого, чтобы так не было, чтобы не было этого эффекта, мы это колечко будем обвязывать по-другому. Вот мы связали колечко, воздушную петельку, и теперь крючком мы заходим под, получается, нижнюю дужку с изнаночной стороны и начинаем его обвязывать. У нас разворачивается вязание. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. 2 воздушные петельки, перешли под следующую дужку, вяжем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8 столбиков без накида. Воздушная петля, соединили это колечко, обязательно задевая 2 дужки, столбик без накида и 2 воздушные петельки. Теперь смотрим, направление нашего вязания идет в эту сторону, и к нам смотрит изнаночная сторона. Значит, наше колечко развернулось к нам изнаночной стороной, и мы вяжем следующий раппорт. Это столбики с накидом над столбиками с накидом. 1, 2, 3, 4 и 5. Ну а теперь смотрите, оба колечка здесь у нас смотрят изнаночной стороной, и это колечко, и это. И на лицевой стороне они смотрят нам лицевыми петлями. Давайте попробуем еще раз. Снова мы вяжем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Колечко переступаем, заходим в эту большую арочку поближе к началу, провязываем столбик без накида. Вяжем 4 воздушные петли. 1, 2, 3, 4. 2 накида на крючок и провязываем столбик с 2 накидами. Соединили колечко в одну петлю, провязали воздушную петельку, и снова мы крючком заходим, выворачиваясь с изнаночной стороны. У нас разворачивается вязание, и мы вяжем 8 столбиков без накида. Две воздушные петли, подхватываем следующую половинку колечка и вяжем снова 8 столбиков без накида.
воздушная петля, соединяем колечко в одну вершинку, столбик без накида и 2 воздушные петли. И вот, смотрите, у нас колечко само по себе разворачивается. Изнаночная сторона к нам сейчас лицом. И мы провязываем над столбиками с накидом предыдущего ряда 5 столбиков с накидом. И 6-й столбик с накидом у нас будет подъемный. Ну вот я вам завершила уже и 2-й ряд. Это его изнаночная сторона. И вот его лицевая сторона. Ну а дальше мы вяжем все с 1-го ряда. И мы сейчас сделаем этот переход. Провязываем отсюда 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Разворачиваем вязание и вяжем 5 столбиков с накидом над каждым столбиком предыдущего ряда. Связали. Теперь вяжем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Колечко огибаем. Вот у нас за колечком цепочка. Поближе к началу этой цепочки провязываем столбик без накида. Можно его даже вот так вот сдвинуть. И вяжем 4 воздушные петли. 1, 2, 3 и 4. 2 накида на крючок. Из начала цепочки мы провязываем столбик 2 накидами, воздушная петля. И у нас лицевой ряд вяжется, значит, мы начинаем с верхней дужки. Под верхнюю дужку провязываем 8 столбиков без накида. Две воздушные петли и переходим крючком под нижнюю дужку, вяжем 8 столбиков без накида. Воздушная петля, соединили колечко в одну вершинку, столбик без накида и 2 воздушные петли. У нас лицевая сторона, значит, вот наше колечко ложится, и мы начинаем следующий раппорт. Снова вяжем над столбиками, дорожка у нас из столбиков с накидом. Их есть в дорожке 5. И опять 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Обогнули колечко. Вот цепочка. Под эту цепочку провязали столбик без накида. Подтянули к началу цепочки. Вяжем 1, 2, 3, 4. 2 накида на крючок, захватывая 2 дужки, провязываем столбик с 2 накидами
воздушная петля и вяжем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. 2 воздушные петельки под нижнюю дужку, снова 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Воздушная петля и замыкаем колечко в одну вершинку. 2 воздушные петельки. Заканчиваем наш ряд. Накид на крючок. Вяжем 5 столбиков с накидом над каждым столбиком предыдущего ряда. И 6 в конце ряда у нас подъемный столбик с накидом. Ну вот, мы сделали уже первый ряд следующего раппорта. И еще раз вам акцентирую внимание, что при поворотных рядах все колечки и одного и второго ряда к нам смотрят лицевыми петлями. Ну вот и все. Второй ряд мы вяжем как второй ряд предыдущего раппорта. Я его уже вам показала. И на этом мы будем заканчивать. Сейчас посмотрим еще раз большое полотно. Я сделаю еще один маленький акцент. Ну вот перед нами еще раз большое полотно. Я вам сейчас его показываю с лицевой стороны. Вот как это смотрится. Но хочу вам сакцентировать внимание, это только лишь мое мнение, а вы уже сами посмотрите. Мне это полотно по каким-то причинам больше нравится с изнаночной стороны. У него какой-то получился более интересный почерк. Не знаю почему, но иногда у меня бывают вот такие вот капризы. Ну, а вы уже, когда свяжете образец, посмотрите, что вам больше понравится. И еще один акцент, который я хочу вам сейчас сделать, это провести в топ такого полотна. Смотрите, вот маленький образец перед вами. Эти колечки, конечно, сейчас это еще не так заметно, но когда вяжется уже побольше полотна, они смотрят вот так вот, выворачиваются как угодно. Соответственно, этот ряд нужно перед в то поправить сначала, разложить, поправить. И как я проглаживаю? Я утюгом глажу первую половину колечек, и если мы вязали в этом направлении, то я разворачиваю наоборот, чтобы было сверху вниз у нас полотно, чтобы вот эти вот уголочки колечек хорошо выглаживались. И утюгом я проглаживаю одну сторону колечек, а потом вторую сторону колечек. И тогда они укладываются. Каждый уголочек, как видите, у меня хорошо выразился. И наши колечки уже не выворачиваются, не пропадают. Получается достаточно интересное полотно. Но опять же, все равно меня больше тянет к изнанке. Хорошо, на этом мастер-класс сегодня закончен. Я буду с вами прощаться. До новых встреч, до новых идей и до свидания.